Всем привет! В сегодняшнем видеообзоре мы рассмотрим мотоакустику. Это готовый комплект, две колонки. Здесь уже внутри встроен усилитель, магнитола, значит, FM приемник, Bluetooth, чтение музыки с USB, microSD, линейный вход. Поближе посмотрим. Значит, колонки прорезиненные. Здесь установлена прокладка резиновая. Здесь закрывается заглушка. Колонки влагозащитные. Дождь им в принципе не страшен. По поводу установки. Установка здесь в принципе элементарная. В комплекте два кронштейна. Устанавливается в основном это под зеркала. Откручивается зеркало. Вставляется кронштейн, затягивается, и сюда крепится уже колонка. Соответственно, их два, левая и правая. Здесь сложностей в принципе никого не будет. В комплекте радиопульт, также кнопки управления режимами, магнитолой, громкостью, перемотка, кнопки управления на самой колонке есть. Подключение простое. Красный плюс 12 вольт, черный минус. И в принципе все, у вас полностью комплект готов к прослушиванию музыки. Также здесь есть встроенная сигнализация. Сейчас мы ее включим. Первая сработка — это предупредительный сигнал. FM приемник. FM tuner. Music. Также здесь есть Bluetooth встроенный, можно подключить телефон и слушать музыку с телефона в эти колонки.